Мої вітання, шановні глядачі в ефірі програма «Гість студії. Сьогодні у нас у гостях Володимир Березняк, генеральний директор державного підприємства Куліндорівський комбінат хлібопродуктів. Володимир Миколайович, вітаємо вас. В нашій студії. Добрий день. хотілося б з вами обговорити таку тему, яка хвилює усіх без винятку. Ми коли готувалися до програми з вами, все ж таки дійшли висновку, що ціна на хліб, наявність хлібу, хлібу, нормальної гідної якості, вона хвилює всіх одеситів. А ви, як фахівець у цій сфері, скажіть, будь ласка, ваші прогнози на найближчий час? Ну, я хочу сказати таку річ, що, в общем-то, уже сьогодні ми маємо как бы, конець сентября, і ми бачимо как би бы, реальну картину по ринку зерна на сьогоднішній день. Можно констатировать факт, что зерно, которое мы сегодня имеем, оно высокого качества, что дает возможность из него вырабатывать муку более высокого качества. И, соответственно, вы, как потребители, имеете шанс получить высококачественное хлебобулочное изделие. Вот. Но, как вы обращаете внимание, и в нашей, и в одесской прессе, и в союзных средствах массовой информации вызывает определенное беспокойство с точки зрения ценовой политики и с точки зрения тех объемов, ну, традиционно звучит, хватит ли и по какой цене. Ну, возможно, в какой-то степени определенные там политические какие-то добрые люди, недобрые, накручивают ситуацию в связи с тем, что, знаете, всегда под политику надо о чем-то говорить. Uh -huh. Кому не о чем говорить, тот говорит о хлебе. Ну, то есть находят способ. Больше выборы. Да, больше выборы, да, и завтра там заберут, унесут и прочее, прочее. Вот. Это программа, которая у нас в Одессе работает с 2010 года. То есть, возможно, кто-то предполагал, что в 2012 году, в 2018 будут выборы, 28 числа будут выборы. Но, в принципе, мы когда... Эдуард Леонидович пришел, Матвечук, то есть эту программу, она была предложена, и эта программа работает, которая в Одесском регионе. Суть программы заключается в том, что э, мы являемся как бы идейным вдохновителем и барометром ценовой политики. То есть мы осуществляем контроль, переработку, выпускаем качественную муку. Переработчики, которые э, участвуют в этой региональной программе, они поставляют зерно, они заключают договора с товарами сельхозпроизводителями и перерабатывают э, зерно на Кулидорском комбинате. Основная задача заключается в том, что реально э, областной совет со, на своей сессии принимает решение о компенсации муки, э, зерна сельхозтоваропроизводителя. То есть, вот, допустим, сегодня цена рынка там 200, э, 2000 гривен, 2200 компенсация происходит 400 гривен и в итоге в результате всех этих операций стоимость хлеба социально значимых сортов в Одессе сохраняется на уровне 2010 года. Я могу сказать то, что значит, по, этому году, по этому году программа как бы работает, осуществляются поставки. И на сегодняшний день у переработчиков, которые работают в этой региональной программе, Данные запасы до первых чисел декабря. Сегодня мы имеем сентябрь месяц. Я думаю, что это существенно. Но и поверьте, что вот в этом промежутке, начиная, допустим, от, октября, в смысле от сентября месяца до в декабре месяце. Мы, естественно, не будем сидеть и прорабатывать варианты для того, чтобы и дальше данная программа работала в детской области. Я буквально вчера был в администрация, администрации, ну, просто периодически корректируем направление деятельности. То есть эта программа работает, она работает на перспективу. То есть на сегодня вот те люди, категория которых нуждается вот в этом хлебе, могут не переживать, по крайней мере, оно есть обязательства, есть задачи. Губернатор сказав, що хліб підніматися не буде. А ми, як інструменти, для цього все готові. Тим більше я б реально сказав, що для цього діляється і які перспективи в этом нас чекають. Загально відомо, що з приводу не дуже сприятливих погодних умов врожай цього року, цього сезону в одеському регіоні був недостатньо високим. З цього приводу хвилюються громадяни про не лише про ціну на хліб, адже ці соціально. так, так звані социально важные сорты хлеба. А чи не будут ли они за той же ценью, но низшее явление? Я понимаю. Ну, то, как я отметил вначале, вы знаете, у нас получается, если взять за последние 2-3 года аналитику, есть определенные сложности вот по прошлому году. Искали высококачественную пшеницу, хотя ее было намного больше, чем в этом году. В этом году тенденция, я говорю, когда где-то месяца полтора назад увидел пшеницу первого класса, но ну, есть такие критерии в пшенице, там первый, второй, третий. Вы знаете, вот на удивление, получается, что отсутствие объема, оно ушло в качество. И даже бывает, мы сегодня, во-первых, вот, по ценовой политике, получилось, что вот все показатели продовольственной пшеницы, там, первый, второй, третий класс, они, в общем-то, как бы в одну цену. Но могу четко сказать и уверить вас в том, что получилось, да, меньше, меньше, меньше количество, но качество, ну, дай бог, чтобы во все года. И много было качества при таком, вернее, много было количества при таком качестве. Вы сегодня можете 100% отповедать за якість борошна. А воно остается того же рівня? Абсолютно верно. Тем более, я же говорю, ну, не хочу залазить в технологию. Угу и забивать. Ну, мама ваша, наверное, знает, когда там или вареники делает, или пельмени, ну, или печет, в конце концов. Ну, у хозяйки свои критерии. Так я могу уверить, допустим, там, хозяек, на который сегмент нашего рынка тоже располагается, что вот на сегодняшний день... Раньше, там, с у нас на технологической партии, нам можно было добавить, там, вот столько второго класса, сколько третьего, там, ну, то есть, в рамках всего технологического процесса то на сегодняшний день у нас больше к, э, идет в помольную партию количество более высококачественной пшеницы, потому что нет смысла добавлять более низкого качества. Э, Во-первых, ее много-то и нету, потому что все больше хорош ну, в смысле, высокого качества. А по ценовой политике она практически такая же. Поэтому если можно сделать людям доброе дело, то что же не сделать? Поэтому сегодня перерабатываем нормальное количество э, пшеницы второго класса, которая дает высококлассную муку. И приятно то, что можно не скаржитись на качестве хлеба, который продается в магазинах, а можно сам, самим его выпекать. Да? Абсолютно там. верно, да. Тем более, я вам скажу, ну, что заставить себя надо и понимать, что ты хочешь. Поэтому вы, тогда можно грешить, чтобы не обижать там, торгующие предприятия или перерабатывающие предприятия, которые делают хлеб. Да? Есть желание, можно проявить народное творчество. Сегодня для этого есть вот эти вот хлебопечки. Хочешь доставить себе удовольствие? Кнопочку нажал, техника сработала. Там 8-7 часов получил хлеб, какой ты хочешь. Это уже народное творчество. И тогда будешь сказать, мне это нравится, это не нравится. Поэтому для этого, с точки зрения муки, которая используется при выпечке хлеба, мы готовы создать все условия, чтобы дома можно было этим заниматься себе в удовольствие. И не скажетесь на то, что... И не скажете, что что-то надо дал, еще надо Миколаевич, какие Экспортно-импорт не на вашем предприятии, Чи заказывают вашу продукцию в инших странах? Ну вот сейчас вот мы пытаемся наработать варианты Сирии, но вы знаете, продукция она соответствует всем нормам, буквально недели две назад мы утвердили стандарты качества, ХАСП есть такая программа, это оценивается весь технологический процесс, ну, вот. В начале э, заготовки мы купили аппарат, который э, шведский аппарат, который э, с, определяет качество. Э, раньше надо было ну, технологически там час, полчаса тратить на определение качества зерна. Сегодня данный аппарат э, определяет буквально в доли секунды видно клейковина, влажность, белок. Это, поверьте, что не, не, создает возможности, ну, в смысле, убирает возможности очередей и так далее, и так далее. Смотрите, какая интересная ситуация получается. Сегодня есть как бы позиция и потребность рынка в нашей муке, но есть определенные сложности, допустим, с возвратом НДС. За гривну готовы продавать, за доллар есть определенные сложности. Поэтому потребность как бы есть, мы сегодня изыскаем возможности для того, чтобы те компании, которые хотят приобретать нашу муку, а есть такие компании для того, чтобы они у нас приобретали, допустим, за гривну, как им выгодно, то есть есть потребность в этом товаре. Интересная тенденция складывается, допустим, ценовыми позициями на общем рынке, раз вы задали такой вопрос. Сегодня очень большая востребность нашего украинского зерна за рубеж, так? Но это дает это можно порадоваться за товары сельхозпроизводителей, uh -huh. что сегодня э, у них э, приобретают по высокой цене. Но учитывая, что мы работаем на внутреннем рынке, соответственно, экспорт тянет внутренний рынок. Вот тут объективная и субъективная причина. Ну, потребность в рынке есть. Я надеюсь, что основная задача сегодня, как бы э, определиться и выстроить такие взаимоотношения, для того, чтобы и внутренний рынок не просел, в связи с тем, что... Э, Большая востребность внешнего рынка. Поэтому сегодня вот выдержать этот дис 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 дисбаланс для того, чтобы и в регионе осталось э зерно. И на экспорт прошло, потому что... Реалізуємо куне зерно, прошу прощення на експорт товари сільхозправителі за счет мирової кон'юнктури, вони получат більш високі, ну більше ресурсів фінансових Взагалі, Дуже приємно чути таке слово сполучення державне підприємство і ще й успішне підприємство. До того ж, чи знаєте ви скільки на Україні сьогодні залишилось державних підприємств, і як вам залиша, вдається залишатися на плаву, і чи немає осіб, які намагаються вчинити перешкоди на вашому шляху? Ну, вы знаете, я не хочу говорить как-то за, за, за всю страну, хотя Курендорова является предприятием, э, которое, в общем-то, знают и во многих, отраслях, ну, в смысле, во, во многих областях Украины. Вот. Но в Одесском регионе перерабатывающее предприятие Кулиндорский, даже не так, не в Одесском регионе, в Южном регионе, это можно взять там 3-4 области. То есть единственное, это единственное государственное перерабатывающее предприятие. Да, оно сложно. К сожалению, получается, знаете, вот если слышали, должны быть законы о закупили. Чул. Вот. Слава Богу, правительство приняло решение как бы убрать эту ситуацию. Вот, их сейчас можно хоть покупать. Потому что проблема была, представьте себе, конкуренция рынка, конкуренция, жесткая конкуренция рынка. Вы приходите и говорите, что два месяца сельхозпроизводитель должен подождать, для того, чтобы заплатили как бы деньги. Uh -huh. вот. Ну, я скажу, что сегодня ну, слово выживает. Может быть, как-то не совсем, как говорится, корректно, но учитывая понимание областной администрации, то, что мы делаем, как говорится, дело, которая необходима только нам, а это интересных областях. В 10-м области тоже. Вот поддержание стоимости сегодня муки это, как говорится, знаете, не каждая коммерческая структура угу. может взять на себя, как говорится, такую ответственность. И все-таки здесь, не то, что там, меня считать каким-то совковым директором, но ну, я знаю, что если ты работаешь, то есть интересы государства все-таки они есть, и интересы области, ну так приучили. Вот. И мы в 2010 году подписали, распоряжение, подписали э, меморандум прямой с областной державной администрацией. Мы берем на себя обязательства по контролю за исполнение. Областная администрация оказывает нам содействие, там, решение каких-то определенных моментов. Но ну, данное мероприятие, данный меморандум действует, мы его выполняем. Но на сегодняшний день как бы, мы не самые худшие. Люди получают зарплату, задолженности по зарплате нет. Вот так вот слышать. Ну и сказать, что у нас не самая маленькая зарплата. То есть в рамках тех задач, которые стоят, мы выдерживаем все эти социальные пакеты, то что положено. А ми вам бажаємо, щоб все так і було. А може ще й ліпше. І дякуємо за те, що завітало до нашого ефіру. вам. Шановні, дякуємо за увагу. В ефірі була програма Й студія. Сьогодні гостем нашої програми був Володимир Березняк, генеральний директор державного підприємства Куліндорівський комбінат хлібопродуктів. Хай щастить.